При жизни пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует, появлялись лжепророки и самозванцы. Среди них были как мужчины, так и женщины. Лжепророки стали духовной опорой идеологии ваххабизма. Им было важно заставить людей поверить якобы в пророческую миссию их рода, поскольку это давало им власть и политическое влияние, которых они не могли добиться на протяжении многих столетий. Именно они поддержали отказ от почитания исламских святынь и самого пророка, да благословит его Аллах и приветствует. Подрывая веру людей и лишая их надежды на мир, покой и безопасность, течение ваххабизма стало антиисламским. Более того, это движение лишало мусульман уверенности в том, что они сами на истинном пути и их учитель истинный. Политическая история ваххабизма началась с агрессии, борьбы на ослабление централизованного государства. Ваххабисты пошли в наступление, и первой жертвой их натиска и оккупации стал Йемен. Мусульманское население захваченных территорий подвергалось насильственному обращению в ваххабизм. Главное бедствие, которое принесло мусульманскому миру распространение ваххабизма, это раскол в исламском мире. К сожалению, ваххабизм не единственное вредное привнесение в ислам. Есть и другие секты, как, например, хабашизм, радикальный шиизм. История происхождения сект в исламе, так образно говоря, она давнишняя, насчитывает целые века. Дело в том, что еще во времена правления четвертого праведного халифа Али ибн Абу Талиба появилась первая секта хариджитов. Те, которые выступили против халифа, ослушались его. И если в начале это была такая политическая по форме, да, оппозиция, то потом она уже трансформировалась в целую секту с какими-то своими религиозными взглядами и даже попыталась выбрать своего, так сказать, как они говорили, народного в кавычках халифа Ибн Вахбо. История, если сделать такой беглый взгляд на историю арабского мира, вообще исламского мира, то периодично сюда, скажем, какое-то количество, там, скажем, 30 лет, 50 лет, 70 лет, появлялись какие-то новые сектантские течения. Часто они были замешаны на почве прихода к власти, где шла борьба за власть над каким-то обществом, над какой-то страной, над каким-то городом, над какой-то группой людей и так далее. То есть по поводу захвата власти. Затем появляется уже такое большое крупное течение шиизм. Это уже после драматических событий 680 года, когда омейядские войска напали на небольшой отряд Хусейна, сына Али и Фатимы, и убили их. Убили Хусейна, и после этого под лозунгом «Месть за Хусейна» появляются некоторые политические лидеры, в том числе и Мухтар. И если это вначале была как бы такая акция возмездия, то опять-таки потом уже начинает оформляться в какую-то религиозную секту и отход от общей линии ислама. Главное же отличие этих радикалов состоит в том, что они верят в то, во что не верят мусульмане, и сомневаются в том, что для верующих несомненно. Ваххабизм отрицает тот путь, по которому шли мусульмане тысячи с лишним лет до его появления. Ваххабисты отрицают также необходимость чтения Корана для умерших, посещения могил пророков, мусульманских святых и религиозных авторитетов мусульманского мира, а также они не признают получение бараката от посещения святынь ислама. Ваххабисты не желают признавать, что проявление уважения к святыням не означает обожествление их. Невозможно также доказать им, что неуважение к истории ислама и тем людям, которые проявили мужество в следовании исламу, худшее из заблуждений. Посещение же могил никогда не считалось грехом. Напротив, этот благородный обряд является для верующих подтверждением их духовной связи между собой и ушедшими поколениями мусульман. Под видом очищения веры ваххабисты учили людей не поклонению Аллаху и уважению пророков, а служению местной власти и деньгам. Свободных людей они обращали в рабство, одних духовно, других физически. Также разрушали и грабили святыни мусульман во все времена. Под джихадом они понимали лишь разрушение, убийство, кровь, наживу, забывая, что главное – это внутренний джихад, борьба со своими пороками. Ислам несет с собой мир и благоденствие, а не кровь и разрушение. Ислам запрещает беспричинное насилие или насилие в корыстных целях. История ваххабизма – это история политического шантажа, коррупции и обмана, который принуждает в принятии веры в виде радикализма и экстремизма. Ислам запрещает принуждение в принятии веры и утверждает,
что Аллах – единственный Создатель. Он не подобен ничему и никому из созданного, не является телом, существует без места. Ислам запрещает проявление национализма. Перед Аллахом, Создателем всего сущего на земле, равны все народы. Ваххабизм – крайне реакционное, закрытое, сектантское, националистическое и провокационное течение, которое проявляет неуважение к духовной истории человечества. Ислам с уважением относится ко всем пророкам, начиная от Адама, в том числе к Моисею, Иисусу, мир им, до последнего пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует. Посланник Аллаха, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «В Неджде появится рог шайтана». Недж – место зарождения идеологии Ибн Абдуль-Вахаба. Под названием Недж понималась восточная часть Аравийского полуострова. Высказывание «рог шайтана» – образное обозначение зла. Известно, что именно население Палестины, Сирии, Иордании, Ливана и Йемена десятилетиями страдают от гражданских войн на религиозной почве. Пока жив ваххабизм, этим странам не быть благополучными. ويبتشوا ويمخك عبير قلبنا ويقوم داغر نيقى مسود إيغان تعبير قلبنا ويمخك نوازة قبل دول أحمد عاش وعبير لن بوش بلشنية طيحة تاقى دعبيوتش بوالغبو إذا دخول راستو مسبتانيو تاقى مسود إيغان تعا سسأل سفيريا إكونوميسكي سفيريا سبورتيا كولتوريا دخولين سفيريا مسو آورا تعبيس تحنا قوم يوقع تحنا الدين يوقع تحنا أدمش يوقع ستسألنا برئيس خجدينش يوقع قاستن بيش بوتش تا ويقوم استورا تخيلش كيبر أوت كيبر ديو إما يتنسى ويبتشع بيركة ويمحكا دعوش بوالغ تندير وين أرحار شويوخ شو تيشينش تاقتين بول ريليجيوزنا تيشينش بد إيمنم ككويت ريليجي الدين ثاني связаны دوتش الدين خليتر بيع دوتش قائم من شيء политический целиш преследовать яше лилу шо итайп теченеше юше вайн юш цахилара юш ваймах ка хиг цахилара юш ваймах ка хулитаг цахилара да ялла да қайқина ду сондер например вай хаяче так шиизм радикальное направление شو دوق شيء إزما مسيت دقيق وشيء مسيت توب نشو ويتقلق تسوي مخكع ويورديش قاعدين صع شيء إزم تخلا يشيء إيش تخلا نخشي تسعى نخشي أهل السنة والجماعة سنة أهل سنيت خلا شيء إزما إذا شيء خزني يحسنش أوها دوق يوق إستوري يولش دوق بقيرق أست مش بولش شيء يوقع دوق بقيرق أوس مش بولش شيء زمان جا يوقع تأمش لاتنا غوشي بيئن غوشي هلك بين تأقت حيولش وش متيجش كاحا طبعا نبريمير عراق يعدوش دول حال حالاتش تأقت تصعبولش بولش نا وخبيش يش إيش ببوش بويش أتعرى يش ببوش بويش إيش خزني يحسنش أوها طبعا ويقومنا سأيش دول أيشن دول هم نش إن направлению. То же самое, например, ويا حبشيزم حالاتش إذا شيء تعبريد وديتي لغلش حلق ويالله تأق إثيوبيس ببرئيس خجديني وإذ سوت يحا ليواني وغن تيجاحا توبا قيالان تو تيجاحا شيء شتاب كورتيرا يتير أوكرانيا يتير تيجا دع قيولش تيجا قيبة نوخشي غوارتا وياتا أتار نوخشي تشوبيتن دي أنا إميجا تسخيلر إليولي تسخيلر أتار تاني قيواش قيتور بوش بالبوالخ بنا خا أيتن دوزيتنا إذا ويمخكحا ستيندو ليولي تردولش دات توجو سامي например قيول شو توبنش из Пакистана عيو تبليغ أولش دا ثان تارا قيقوش ديجا دين دو طريقة دو ملخ توبنو أولش ديج إدو وتغن وي دين طريقة وي مخكع قية شاق قيق ديتا حشتو خرير وي إز وي وياش إقيقوش داتع وي مخكع إداتع يا وي مخكع ديرجا نيسة دوش قيوين شويا نيسو يلعب سنديرة وينا خارت سيجم هتويتي تسويش وين نيس ديج وي بوغع دولش خلشة نيس ديج دح أو بوغشة أرحار شو داش دوش دول تعلق ساعة تسويش وين نيس ديج وي بوغع دولش دو أسنوه وي بوغع يولشو إذا وي أولا إن يقبو تسئن قرآن تسأ ليلسلم غلطن وي بيغمر سنة تسأبوغش بوغش. Ислам – это путь пророка, да благословит его Аллах и приветствует, и его последователей.
Его придерживаются мусульмане всего мира, их миллионы.